Здравствуйте! Я хочу рассказать вам о приборе, который способен согреть ваш дом и создать в нем уютную атмосферу, а именно о настенном электрокамине Electrolux EFPW 1100 ULS. Эффект пламени в электрокамине Electrolux EFPW 1100 ULS создает защищенная международным патентом технология Real Fire Perfect, которая помогает достигнуть максимально реалистичного эффекта пламени. А благодаря системе Real Sound отличить звук настоящего камина от электрокамина Electrolux EFPW 1100 ULS практически невозможно. В комплект прибора входят два вида декоративного топлива, которые можно легко менять на ваше усмотрение. Классические дрова, которые окрашиваются вручную для достижения максимального сходства с настоящими, и решение в стиле хай-тек белые камни. Ультратонкий корпус имеет ширину 66 см, что позволяет настенному электрокамину Electrolux EFPW 1100 ULS создавать уют даже в небольших по площади помещениях. Панель способна выдержать удары малой и средней силы. Но даже если стекло подвергнется сильному удару, то оно распадется на части, о которые невозможно пораниться. Настенный электрокамин Electrolux EFPW 1100 ULS имеет два режима мощности, которые помогут выбрать оптимальную скорость и интенсивность обогрева помещения. Управлять прибором можно с помощью как панели управления на корпусе прибора, так и с помощью стильного и удобного пульта дистанционного управления. Вы можете выбрать максимально комфортную для вас яркость пламени и отрегулировать громкость потрескивания дров. Пользоваться электрокамином Electrolux можно в любое время года. Вы можете легко отключить режим обогрева и наслаждаться приятным антуражем горящих дров в камине у себя дома. При этом расход электроэнергии будет на очень низком уровне, всего лишь 4 Вт. Рекомендуемая высота установки электрокамина Electrolux EFPW 1100 ULS от пола 120 см, минимальная 60 см. Прибор соответствует международным сертификатам безопасности и имеет 7 ступеней контроля качества. А уникальная двухлетняя гарантия поможет вам быть спокойным за исправную работу прибора и наслаждаться уютом и теплой атмосферой у вас дома.